Всем привет! Это четвертая часть видео из серии «Разрушенная набережная Сочи». Мы с вами сейчас посмотрим, что было 27 ноября в стороне муниципальных пляжей Сочи Лазаревская. Песок на набережной и мусор, разрушенные кафе и магазины. Увидим разрушение бетонных укреплений. А мне, чтобы пройти этот маршрут, мне пришлось в прямом смысле стать мокрым, с головы до ног. Кроме всего прочего, шел небольшой дождь. И лучше на этот кошмар смотреть, чем я вам буду рассказывать. Ну а тем, кто хочет знать про Сочи все, подписывайтесь прямо сейчас на мой канал и до скорых встреч!